А, нова рубрика в каві у вікенд. Стартуємо просто зараз. Субота у нас, я нагадую вам, 10 вересня, поки Ірина Іванова, яка колись тут була з нами, починає святкувати свій день народження. Я нагадую, що у неї сьогодні день народження. Ми переходимо до как, спілкування. Как, как, какой раз Какура нагадуєш що це не народження? Ну, тебе можна, mm, ладно? Друге. Добре, добре. Окей, а, у нас сьогодні представники а, і еліта спортивного клубу Борець це керівник цього клубу Євген Скрада. Доброго ранку, а, Роман Непота. Тренер і вихованець і чемпіон всесвіту з бразильського джиу джитсу Вихованець і тренер також спортивного клубу Брець Ярослав Блашко. Доброго ранку. Сьогодні Привет. у нас буде я прямо зараз буду пояснювати у чому суть полягає рубрики джем». У нас будуть тут найрізноманітніші гості. Але головна умова цієї рубрики, що ми будемо намагатись брати участь безпосередньо, в тому що буде в нас, да, тому. Ми нас, вже бо у шкарпетках ми але але. Треба для затравочки, як то кажуть, поговорити про відкриття нового залу, шумить інтернет, набор триває, набір триває. Як справи з новим залом? З чого все почалося, як швидко все закінчилося? Все своїми силами, як Ну так, да, як звичайно, своїми силами, ну з допомогою наших друзів, сімейці своїми силами, без допомоги господарствам. Друзія нам наші допомогли в этот раз очень з ремонтом. Там приходили спеціалісти бесплатно працювали. Закончили ремонт буквально там за полтора месяца. Как возникла идея вообще открыть второй зал в здании Акустии? Потому что в первом уже в группах просто насыщенность. Там, мы стараемся, чтобы ну, максимальное количество 15 человек где было не больше в группе. Потому что если больше уже... Ну просто если разделить там час или полтора часа в зависимости от возраста тренировки на количество занимающихся, то есть тренер просто ну, физически невозможно успеть каждому подойти. Поэтому для эффективной тренировки максимум должно быть 15 человек в группе. 15. Ну, бывает 17 на тренировках. Если уже 17 человек, то мы добавляем 2 тренера. У вас, не... у вас э, є розділення чітке по залах? Э, в акустиці займаються дорослі, на масляниківці займаються діти, у новому залі у нас займаються. нас сейчас везде там... дети. Ми вирішили Скільки? вже цього року. Года... Зараз можна продемонструвати, до речі, фотографії нового залу і тренувань вже в новому залі. Ми можемо їх коментувати і продовжувати. О, так це мало від дівочки. Да. Олена да, Карпенко і дяка велика від хлопців за. Так, які... кстати, Лена прийшла к нам фотографія і залишилася у нас займатися. Клас, вообще, так. З цього року ми уже вирішили повністю сконцентруватися на воспитании подрастающего поколения, І у нас вже в Групп нет, и есть только группы детские и подростковые. То есть мы берем с 3 до 18 лет. Ну, отличный зал получился. Да, зал получился неплохой. Мы обшили у нас, получается, вот это, видите, покрытие снизу. Это профессиональный борцовский ковер. А, с боков также обшивка мягкая, чтобы ему ну, безопасно было, если где-то ударится или что. А, акустика вообще становится таким-то таким спортивным центром. Ну, просто центр, удобное да. место расположения, лояльная администрация зал, там, относится, ваш да, зал. поэтому поэтому так и сложилось, центр такой действительно стал уже спортивный там в акустике. Да. А, так вот что я хотел сказать, что с трех лет мы берем уже первая группа, это 3.6. 6 больше общеразвивающие, они практически с не трех борются. Лет да, они, ну, после? они практически не борются. Там... Они уже на на 18. Да, там буквально 10% борьбы. И в основном это гимнастика, растяжка и подводящие элементы борьбы. Но самое главное, к чему там дети учатся, это дисциплина. То есть выстраиваем дисциплину, в характер, в общем, воспитываем. Вот это самое главное, пожалуй, в этой группе. Потом уже следующая 7-9, там уже дети начинают полноценно бороться, учить борцовские техники, и уже у них первое соревнование. Mm -hmm. Ну и дальше уже идет группа от 10 лет. Это уже более серьезное выступления на соревнования. Кстати, это не обязательное условие. Если кто-то ну, из детей не хочет наступать, он может заниматься все равно, но мы как не настаиваем. Ну, крайне -то... Казалось бы, казали, что еще э, дорослых не набираете, У хлопцев, которые тренують детей, выстачая часу самим тренироваться. Да, они занимаются, но ну, они как профессионалы, то есть они, они работают, получается, с детьми около 4 часов в день, все остальное время они тренируются. У них утренняя тренировка, а вечерняя. То есть у нас взрослые сейчас только соревновательная наша ну, команда спортсмены, да, спортсмены, да. да. Ну, решили по потому что, к сожалению, ну, все охватить ну, невозможно, необъемно. Поэтому мы решили, больше на детях сконцентрироваться. Да. То есть достаточно у нас в городе много мест, где могут заниматься взрослые. Поэтому решили вот с этого года все посвятить, все время детям и достижениям самих ребят. То есть они сейчас вот готовят, через, через месяц в Грецию будем ехать на отборочный чемпионат мира. Потом у нас будет чемпионат Европы в Лиссабоне. Ты готовишь? А, да, буду знать, как ехать, да? Да. Да. да? да, поэтому у нас много заграничных поездок в этом году, где мы будем представлять Украину. Поэтому надо готовиться. після після перемоги після перемоги Ярослава беду, на євро слову, на європі простіше стало э, достукатися до до влади для того щоб не, ми, вони вам ми, ми, не, сприяли не що Тобто я тільки хотів сказати что... нікуди ні все ви все ми все дієм з допомогою наших друзів Мне дает покоя начало нашего разговора, когда я когда я хочу объяснить нашим зрителям, что я говорю, давай что-то на мне какой-то прием, но только чтобы там не потянуть, не порвать, там он говорит, давай тебя придушу, если хочешь. Вот мне дает покоя, и теперь, когда он говорит о наших друзьях, я понимаю метод разговора с друзьями, как или я тебя придушу, или или помоги, пожалуйста. Это же не до потери сознания. Хоча Ирину колись Евген в усыплят. Да, она мне, мне показывала, говорит, вот так вот надо делать. Я Ир, Ир, я не хотел бы, чтобы Женя коленями мне, ну, что-то делал вокруг, вокруг головы. Ну, как же, Это под... лишнее. Да. Чему, еще раз поясню, чему самих хлопцев мы решили запросить сегодня. Сегодня, как мы уже казали, день физической культуры и спорта в Украине. Так, мы сегодня в спортивном одежде и готовы приступить до разминки. До разминки в стиле бразильского джиу. Сейчас тогда мы покажем некоторые элементы. Бразильская джи главное, это не физическая сила, поэтому мы там практически не качаемся, не качаем железо, а главное, это гибкость, ловкость и мышление. Поэтому сейчас я продемонстрирую небольшой комплекс на развитие гибкости. Треба <ган -2> да, сесть на бенбол. По кругу, садимся, я, садимся, я думаю. Да? Ну, присаживайтесь по кругу, чтобы... Я далеко не пойду, было. я вот здесь сяду. Паша уже начинает ломаться. Начинается с, с классического упражнения, называется бабочка. Значит, ножки вместе. Пятки поближе к паху, спина ровная. Давай так, Жень, сразу поближе. Воз, как, насколько, как, воз, насколько возможно? Ну, насколько возможно. Да. возможно. А то и... И спинка ровная. Главная спина. Часто вот О, ошибка. Нет, не видел, Паша, что Мы с тобой опираемся. Да. В да, этом упражнении часто ошибка. Люди вот так горбатятся, сидят. Главная спинка ровная. И все. Им такие небольшие вот махи выполняю. Смотрю перед собой. То есть сейчас разминаю близким джиджи. В основном работают ноги. Потому что ноги как правило, всегда сильнее рук. И сейчас мы разминаем, получается, руки, бедра. Руки, но... и да. И пахометильца, да? Ну да, то есть вот эти все мышцы, которые идут от паха, бедро. В бразильском джиу главное – это работа бедра. я теперь могу сказать, что я занимался бразильским джиу Ну, по сути, да, уже начал. Ты впервые, да, проводишь мастер-класс для ведущих? Да, впервые, впервые. Мы показывали как-то приемы в студии у вас, но мастер-класс проводим впервые. Класс. Да. Ну, сейчас мы сокращенно сделаем, обычно это пару минут. Следующее мы ставим ногу вперед, а эту поджимаем. Ой, так это братство получается. Вот, смотрите. да, да. Блин. Значит, здесь я хочу сразу сказать, что часто вот, опять же, когда разминаются, начинают вот так вот э, делать какие-то бессмысленные движения. Смысл растяжки в том, чтобы потянуть мышцы. Поэтому мы просто тянем носочек на себя, прихватываемся. Нет, коленка не отрываем. Что не отрываем, она отрывается. Значит, это Значит, дотягивайтесь до сколько возможно. То есть лучше, смотрите, лучше сделать а, меньше наклон. То есть, к примеру, не наклониться вот до сюда, чем наклониться вот так вот. Ну, понятно, да-да-да. То есть главное, чтобы вы чувствовали, что тянется вот, вот эти мышцы. Нижняя. Боже мой, и я когда-то занимался каратедо, до... Кар, карате после занимался. После Писля. Да. Писля да, да, да. <Oracle> я когда-то там пытался драться, что-то еще, и, и ну, садился наш шпагат, и все, все прошло куда-то. Ну, надо поддерживать, ну, за мышечная память, если когда-то вы тренировались, то она быстро все восстановится. Вот, потянулись немножко, теперь берем эту ногу и закладываем ее себе вот сюда. А и... что, ногу не требует оттягнуть? А? а? Вот Мы же само. не она сейчас сейчас, теперь у нас работает эта нога. Uh -huh. Uh -huh. Мы берем, разворачиваем стопу. Параллельно? Да, параллельно полу и максимально опять же прижимаем ногу, насколько это возможно. Все, сейчас у нас вот тянется uh -huh. таз, работает таз. Забедный раз. Это. Ты вот я вообще суть. не понимаю, я вообще просто сижу и тянется почему-то вот эта нога, Значит и, видимо, вы что должны что-то я, что я неправильно что-то делаю, видимо, а потому манев, что манев, манев, тянется сайтян. другая нога. Да. Я просто очень растянутый, именно эта нога вообще ну, растянута, понятно. поэтому у меня ничего уже Хорошо, не тянется. Хорошо, теперь еще усложняем немножко. Берем ручку и закладываем ее за ногу, вот сюда. И прихватываем себя. Один. Что прихватываем? Я вот только его схватить. Все. Да, Пошло прихватываем. Я вам могу немножко помочь. Сиди, ты, ты обещал ты мне придушить. Ты, ты, ты. Вот, все. Ну, вот, и тянемся тебе. Ё. Сейчас уже мы подключаем работу корпуса. Теперь у меня все равно тянется. Та же правая нога. Чтобы ничего не И дотянуться я вообще не могу до своей ноги. Могу схватить. И сейчас в завершение, в кульминации берем. Другой рукой. Начинаем себя обхватывать. И пытаемся за что, сделать так, что замок так? за спиной. Так, я 6 не можем так Вот, да. И замок и Что должно тянуться в этот момент? Нет, нет, нет. Все. Руки, и спина. Вот. Сейчас, стоп. Разверни ручку. А, вот так. Вот. Ниже. Ниже чуть, -чуть. Ниже. Во, все. И пытаемся дотянуться. Вот. О, та, Паша, Паша, да ты мега Паша растянут. уже можно Девять роки в футболу. Детка. Не, не, все, не подходи ко мне, Женя, я тебя боюсь. Паша уже можно вести. Нет, я не могу. Я почему-то тянется очень сильно правая нога, поэтому мне ничего не растягивается такое впечатление. Тянитесь по чуть-чуть. Чемпионат что? Чемпионат Украины по выданию прямых эфиров. А, нет, я не буду тянуться, потому что я дотянуться не могу. Хорошо. Все, закончили. Смотрите, тот же самый комплекс взялся на другую сторону, но мы сейчас его не будем показывать. Ого, спасибо тебе большое. Но мы да. сделаем в конце такое упражнение, важное образец кондиционируется, важно уметь сложить себя пополам. Поэтому Начинаем. мы сейчас будем слаживаться пополам. Вот сюда. Вот так? Да. Так, я него. У меня же здесь такая штука. Ну, а я тогда, может Паша только покажет. Да, о! о! Жесть, спасибо тебе большое. Мрия. Вот. Оп, хорошо. Так? Да, Паша профессионал. Вот. Теперь вернулся ну, назад. Слава богу, что есть Паша. И еще раз. Нет, Иры, есть Паша. И для для уже чего радует, это просто. важно, да? Когда вас сверху отсюда начнут загружать, чтобы вы могли не теряться в этом положении, когда вас будут пытаться придавить, вы были достаточно растянуты. Паша просто моложе меня намного, поэтому, да, да, да это Так, ну вот, это, я думаю, базовое упражнение я я хватит вообще. вам для первого занятия. Ну, сейчас я вам продемонстрирую одну из техник базовых. Ну, просто на на Ярике, да? Да. Отлично. В бразильском джиу-джитсе у нас есть два раздела. Борьба стоя на ногах, когда мы стоим. Различные переводы и броски. Но так как у нас здесь нет мягкого покрытия, это будет травмоопасность. я это буду показывать. Поэтому мы покажем второй раздел борьбу в партере. В принципе, это основной раздел в бразильском джиу-джитсе. То есть не имеет значения, вы находитесь сверху или снизу. Положение. Даже если вас свалили, вы упали, вы находитесь снизу, бразильская джитсу -джи это ну, позиция не проигрышная. Вы отсюда очень, можете очень... меня такое впечатление, проигрыш. что вообще она выигрышная, потому что те, кто занимается, они вообще себя чувствуют великолепно. Да, на разница, спине. да, она даже, ну, возможно, где-то и преимущественная. Ну, в принципе, есть техники как и сверху, и снизу, сказать, это равноценная сейчас ситуация у нас. И он может много чего сделать отсюда мне, и я могу, если мы знаем техники. Да. Ну, к примеру, я хочу оказаться сверху. Простейший вот э, переворот, который позволяет понять принципы бразильского джиу-джитсу, что э, вес не имеет значения. Ну, например, Ярик весит 69 килограмм, при этом он э, чемпион Украины в абсолютной весовой категории. Побеждал, ребятам на 40, на 50 килограмм больше себя. Не просто где-то а именно на соревнованиях с полным сопротивлением. И Рома тоже. Поэтому важное э, умение, знание техники, рычагов и законов физики, человеческое тело. И вот базовый такой переворот, называемые его ножницы. В данном случае с использованием э, куртки ги. Кстати, правильно называть униформу для занятий борьбой ги. У нас принято называть кимоно, но ну, кимоно, кимоно это кимоно. на самом деле одежда японской гейши. Просто это, не знаю, может в советские времена как-то прижилось. Но вообще правильно называется ги. Униформа для занятий За борьбой. Да. Вот, прихватываю за один отворот и прихватываю за второй. Он пытается на, на меня идет, да, пытается на меня вылезть сверху, к примеру, или еще что-то. Я опираюсь на локоток, подставляю ногу одну ему в корпус. И моя задача его вывести на опору, чтобы весь вес тела у него находился на вот этой опоре. То есть это я делаю при помощи ноги. Опять же, смотрите, не только руками, потому что очень тяжело. Руки слабее будут, чем его спина. Но если я добавлю ногу, то я уже смогу его вот сюда перевести немножко и вывести на опорную ногу. И здесь мне всего лишь останется легко ее подбить, чтобы он упал на бок. Вот сюда. И сразу же я не останавливаю движение, сейчас я просто показываю, по инерции я просто выхожу вот на него наверх. И давай молотить его сверху. Отсюда кулаками, я уже могу да? делать что угодно. Ну, у нас бить нельзя джиу-джитсу. джитсу например, мы можем сделать... А у нас на болтавской можно Болевой. Болевой на руку рычаг локти. А придушить, как ты меня обещал. Или придушить. А сейчас я второй раз покажу элемент побыстрее и покажу удушение. Вот. Все, прихватываю. Он пытается на меня, я сюда зашел. вот по инерции я уже вышел на него. И смотрите, здесь у меня, например, если это в одежде, остался захват. Я его не отпускаю. Прихватываю здесь снизу. Загружаюсь вот сюда пониже на него. Свожу локти вместе. О, и все, по-моему, и... Либо человек дорогой. сдается, либо засыпает в течение какого-то времени. Ты Техника... сказал сказав про яхчевин-водези. Есть да. дисциплины, же... в каких можно... Да, у нас два коски. раздела. У нас есть вги в одежде и в ноуги это когда шорты и обтягивающая просто футболка. Например, тот же прием можно сделать и... За, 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 за. Я прихватываю, да, его чуть выше а локтя, готов. прихватываю за шею, а используя свои руки как крюки, не просто, а именно вот как крюками. Раз и два. То есть зацепаю его как крюками такими. Но ну, для этого еще надо есть специальное упражнение, развивающее на хват, чтобы хват был. Крючком. То есть прихватываю то же самое, вот. Я выполняю то же самое, без одежды. И отсюда тоже могу его не отпускать. Здесь перехватиться, убрать руку в сторону. Вот и провести удушение уже без использования куртки. Поэтому техника джиу-джитсу она универсальна, но обучение все идет а, в куртке в ги, потому что намного больше элементов. И когда вы снимаете куртку, вам уже становится бороться намного легче, потому что легче уйти с каких-то захватов, меньше. Например, если в ги вариантов удушения сотни, то без куртки их там 10-20. Я пропоную подивитися ролик сидя ну, на, на диване, да, да ролик, который, ну, мне дуже сподобався е, виглядає з боку як соціальна реклама. Вона такою, по суті, є. І дуже якісно знято. Більше так, розкажи, так, хто да. знімав і у кого ви Большую ідеї. благодарность хотим Николаю Головку виразити. Це наш парень. колишній колега. Так, да, ваш колега. Він совершенно безплатно це для нас зробив. Отсняв ідея, сама сценарій був мій, я розробив. А Коля отсняв і зробив дуже качний монтаж. Шановні телеглядачі, якщо вам потрібні сценарії соціальних роликів, звертайтеся. Але обов'язкова умова відвідувати тренування з бразильського джиу-джису. Давайте подивимося цей ролик. Можеш. А, в даному ролі в головній ролі парень чемпіон України Антон Саламаха. Це наш вас То есть показана его реальная история, как бы условия жизни у него не очень обеспеченные. То есть, и поэтому он занимается очень серьезно и хочет пробиться. Есть видит, что в джиу это его будущее. Благодаря этому мы показали в ролике, что он уходит от алкоголя, от курения. Мы не зря показали там ребят. Сейчас будет дальше. Это общежитие на 5-5 там есть такое сколько сколько лет а, ему сейчас 13 лет с 11 лет он у нас занимается зону мы показали да тоже наши воспитанники ребята мы их показали что вот а они хулиганы да хулиганы с пивом с сигаретами и что ну благодаря этому он уходит то есть он не не сел с ними пить пиво не стал курить здесь он видит что Обижает. Обижают Маликого. слабого, да, заступается, применяет технику бразильского джиу проход в ноги, болевой на руку. Вот он находится снизу, его начинают бить, да, он применяет удушение ногами то, что я вам предлагал. Спасибо. с, Переходит с удушение броду. на болевой. Все, исправляется, скажем так. И берет этого парня слабого, ведет на тренировку вместе с собой, чтобы он тоже научился, стал сильным. Все роли выхованцы вообще, да? Да, это все наши воспитанники. Ну и в итоге тоже то, что я хотел показать, что ребята, скажем даже, которые ну, вели неправильный образ жизни, они все равно ничем не виноваты, они дети. И важно их забирать с улицы и наставлять на правильный путь. И вот они увидели, да, с такого сильного парня, которым, кстати, и пришли сами в клуб к нам. Ну и здесь я их предупреждаю, что смотрите, прежде всего нормальное поведение, не применять навыки на улице, а там посмотрим уже, ну и... Как бы они перевоспитываются таким образом. Уже они в спорте, то есть они уже не пьют пиво, не курят сигареты. В принципе, так и происходит. Многих ребят мы ну, действительно... А да, ты, ты на самом Ну, да, это понятно, потому что эта улица, это такая школа тоже жизни, она в борьбе, как-то помогает. А вот а, вы контролируете своих... Вот, знаешь, что я тебе скажу? Просто я еще... Когда я занимался, я настольным теннисом занимался, там, да. И когда я приходил на занятия, я приносил в каждую субботу дневник. И если у меня были плохие оценки, меня могли просто, ну сказать, нет, ты там или на колёсике. Но меня наказывали. Ты контролируешь как-то или вы ребята как то контролируете своих? Контролируем. Ну дневники мы раньше проверяли, сейчас мы их не проверяем, Ну, не знаю. Ну, слушай, ну это другой способ, да, не мало, важно. Мало, это был, ну, слушай, да, ну не да, важно. Потому, что можно из страницы вырвать. Да, то есть мы, конечно, постоянно у нас в клубе это большая семья, да не просто что ребенок пришел, вот отзанимался, пропотел и ушел. Я всегда говорю, что недооценивают э, спорт, думают, что это только физический развитие. На самом деле намного больше. Вот, э, полностью мы контролируем. У нас ребята, вот, например, ну, даже по примеру старшей группы, если в спортивной группе парень занимается, то он не посещает ну, никакие дискотеки, не, не позволяет себе вести нездоровый образ жизни, неупевать. Или что если я об этом узнаю, то будет предупреждение первое и последнее и удушение да, и но он сейчас он воды начинает разуметь да что да, без ну, конечно, всего можно обходиться конечно, конечно без этого можно обходиться у нас есть как говорили уже база вот на масляниковке там ребята и живут и тренируются и если мы отдыхаем отдыхаем все вместе у нас по воскресеньям там баня шашлыки в зависимости от погоды то есть время проводим как бы все все вместе стараемся уходить. и двигаемся в направлении развития на результат как бы работаем и ограничиваем все... Ну, я тебе честно скажу, помешать. потому что я слежу за вами там на протяжении, наверное, полугода, не буду говорить там долго, где-то полугода. И вот у меня все, у меня сыну 12, 14 лет, 12, 14 лет, уже взрослый мальчик, по большому счету, но он такой крепкий. Я, вот мне все время хочется отдать тебе туда, да, вам туда, потому что вот со стороны это выглядит очень здорово. Я не знаю, как внутри, я верю, что внутри точно так же хорошо, но со стороны вот мне реально хочется дать Я понимаю, что ребенок будет надежных руках. Ну, с радостью примем. Я бывал в разе, уже, мабуть, три четыре Я знаю, я видел, да. Скрись. Слушай, ну, на самом деле, это то, что я вижу со стороны, это круто, на самом деле. Но будем ждать. К сожалению, как раз вот такие возраста, вот начиная с 14 до 18, ну практически не приходит. клуб, очень тяжело за каждого такого ребенка. Приходится его затаскивать просто, ну потому что уже у них много отвлекающих факторов, да, а них какие-то другие интересы. Начинают заниматься... Ну, чем-то, скажем так. Я знаю, я знаю метод. Треба початку девчат такого вику заманивать. Да, а потом не, Нет, хочу, все, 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 все равно. А где у пацанов хочется спросить? А вам, вот вы сейчас, у вас жизнь ну, действительно на самом деле поменялась настолько вот, что вы там вы боретесь с чемпионатом, вы спортсмены настоящие. Это. До джиу-джитсу. До, до джиу-джитсу, джиу джи да. Чем вы вообще, когда вы пришли в джиу-джитсу? Что это вообще? Как для вас вообще поменялась жизнь после прихода? Я пришел в джиу-джитсу в 16 лет. О, то есть ты уже большим пришел в Ну пар, да, не да. маленьким. <свят> да, я, я пришел после операции, э, был очень слабенький, худенький, как бы я очень поменялся в сильную сторону, окреп, а воспитал себя. Э, ну на самом деле джиу это больше воспитание идет, то есть я очень рад, что я пришел в эту секцию. Я так... начал заниматься еще позже, я пришел в 19 лет, когда был на в третьем курсе уже в университете. И жизнь моя кардинально изменилась. То есть теперь для меня существуют только тренировки. У нас день состоит из утренней тренировки, потом отдых, потом я иду, тренирую с Ромой детей. Тоже это наше будущее. То есть. И потом у нас вечерняя тренировка. И так ежедневно. То есть отдых у нас есть в воскресенье. И нам этого достаточно. И мы очень рады, что мы начали заниматься этим видом спорта. То есть руйнуется миф, что джиу-джитсу это чисто бразильское Бойове мистецтво, можна так сказати, бразильська філософія. Є капуера, є джиу-джитсу. Я до того це кажу, що ми всі звикли, що всі філософсько-бірцівські течії вони зі сходу до нас приходять. Там виходить кайспери. Там от якраз в віці, році, ну около 100 років назад, приїхав японський майстер Маеда, майстер дзюдо і джиу джитсу і почав тренувати там ребят з сім'ї Грейсі, з клану Грейсі. Ну и так сложилось, что в Бразилии они взяли определенные техники, адаптировали их и создали свой стиль. То есть сейчас он уже практически уже ну, во многом, скажем так, отличен. Но ну, не то, что совершенно другое, чем там, дзюдо или традиционное джиу-джитсу. Потому что уже очень много соревнований, уже много лет проходят. И за счет вот этих соревнований создались свои техники, характерные только для джиу-джитсу. Это уже совершенно такой... Ну, самостоятельный вид спорта, вид ненаборства в мире, колоссально он развит, вы можете зайти, например, в интернет, если в Украине он ну, седьмой год только развивается, менее популярно, то в мире это невероятно развитый вид спорт. Например, в Соединенных Штатах, там, ну, в каждом районе есть зал. Есть, занимается невероятное количество людей, мы были на чемпионате Европу в Лиссабоне, там было 4000 участников. И болельщиков, полный зал был забит болельщиками. То есть это очень популярный вид спорта и очень развитый. И сейчас ведутся, да, перемоганы про то, чтобы сделать его олимпийским? Или же, еще не олимпийским? Там, дело в том, что сейчас есть две версии. Одна бразильцы проводят чемпионат, как вот и в боксе там есть, да, версии, так и здесь. Есть две версии правил. Они схожи между собой, а другой проводят арабские шейхи. Мы вот ездили в Абу-Даби. И вот шейхи пытаются этот вид спорта ну, внести в Олимпиаду. Как бы, ну, я, честно говоря, не сторонник этого, я это не поддерживаю. Я бы не хотел, чтобы это произошло, потому что тогда появятся коррупционные моменты и так далее и тому Да, мы не, мы не, мы не как боролись, да. то, конечно, один, да, да, я... один спортсмен профессиональный, э, который занимается yeah. тоже э, боевым искусством, он говорит, что будь боевое искусство, когда становится олимпийским yeah. спортом, оно yeah. становится попсой. Это совершенно другие А у меня дальше есть другой вопрос. Вот эти переходы там в бои без правил, там же много ребят, которые борются, которые в бразильской это. И они там в элите, я так понимаю. Ну, это да, это как основа. Вообще, есть? Вот как ты к этому относишься? Как вообще дальше? Твои пацаны скажут, я хочу пойти и попробовать себя там. Ну, мы занимаемся, да, это все зависит от желания, но мы занимаемся исключительно бразильским джитсу как этим видом. То есть ты, как бы, не хотел бы, да, чтобы они дальше шли именно вот в это? сказать не хотел это все зависит но невозможно каждый человек индивидуально да, это ну, его личное ну, да. желание да. бразильцы переходят потому что а, у них там я просто был в бразилии и там когда они живут в этих трущобах вот ну в фильмах все видели Другого да, в Кобел, выхода Магарада, нет, да там только деньги Там им на да там есть деньги они туда идут то есть сражаются ну как бы поэтому это выбор каждого каждого спортсмена да поэтому бразильцы туда идут потому что они все голодные скажем так, да, чтобы заработать. Поэтому футболисты не хорошие и борцы да, они да хорошие. То есть да, Они да. все, ну представьте, я вот там приходил на тренировку, спускаются ребята с этой трущобы, ну фильма все видели, да, вот эти фавелы на горах. Так да, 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 да. Там же ж ни воды, ни электричество, ничего. Там все само Там они с полицией договорились, что полиция не идет туда, они не спускаются в горы эти банды. И ребята оттуда спускаются голодные, там у них да. одной таги, которая уже там одна сеточка, до да, сколько протерты И конечно, они насколько ну, сражаются голодные. То есть и они себя пробуют и в джиу-джитсу. Они везде стараются, у них основная цель даже не сколько, у них заработать деньги, выжить. Поэтому они ну, идут, пробуют себя в разных местах. Правда, говорю, что спортсмен должен быть голодным тогда. Ну да, будет, да, да. И когда ты в гору нет. идешь, ты голодный. Вот это пример. Я, например, свое своей тренинской деятельности намечаю, если, ну, к сожалению, так случается, что если ребенок достаточно обеспеченной семьи, но ну, он менее трудолюбив получается. Но мы стараемся прививать, и у нас в клубе все равно мы это преодолеваем и прививаем, что ты должен трудиться. Я там, допустим, у нас даже было, когда нам прислали с Англии ну, экипировку в прошлом году. И, ребята, ну не каждый ее получил, получал тот, кто заслужил И там ребенок, допустим, один из обеспеченной семьи, ее получил, как бы и он мне сказал, ну, как бы мне так купили бы. И я ему говорю, ты не понимаешь разницы. Это было бы не твое, то, что тебе купил. Ну, да. А сейчас это твое личное, которое ты заработал, это намного дороже, чем то, что тебе купили. чтобы купить право, чтобы получить право выиграть. Господи, чтобы получить право купить себе хорошую ракетку, я, мне пришлось обыграть всю группу, вот. и только потом я получил возможность. Вот это правильный купить. подход. Это правильный подход, потому что я считаю, что дети, неважно, какие есть деньги у родителей, это не деньги и детей, особенно если это парень. То есть он должен сам себя обеспечить. И вот это тоже мы стараемся детям в клубе прививать. Не зря они мне нравятся, Паш. У них правильный подход, честно говоря, стараемся. на самом деле к жизни. Да. да, да, молодцы. Спасибо. Великое дякую, хлопцы, вам за спасибо. цикавое тренирование, за спасибо. цикавую беседу. Это был ранковый джем, дебютный ранковый джем у ранковой кави уикенд сезону самого до Мы начинаем очень здорово. Да. Не переключайте канал, мы повернемся после небольшой паузы. Все, спасибо. Вот.